На хмельной дремоте, за столом лежали, среди бутылок, выпитых до дна, и со следами ног на вашей шале. Сидевший за столом напротив я, не без труда, навел глаза на резкость, и головой качая, как змея, отметил, что прекрасны вы на редкость. Вы выглядели слаще, нежели торт, а ваше в декольте были большие груди, являя взору райский натюрморт, как персики покоились на блюде, прицелясь в них губами через стол. Я сделал к вам движение головою, но безнадежно пав лицом в рассол, уснул, подумав, ну и хрен с тобой.